происходит? Всем привет! Сегодня мы будем играть в плитки фортепиано. Сейчас мы поиграем в два тигра. Дима, 600! Плитки фортепиано. Блин! Валера, я сейчас играть буду. Я? Не в компьютер. А я в компьютер. Я сейчас в телефоне. Как ты мне дашь?
5? Ну и мало. Мы пробуем, играем. Тебе на 5 команд. Ну ладно, всем пока. Я старался. Всем бай-бай.